Это для внуков и правнуков тоже. Качество жизни — новый виток, где эта жизнь на сказку похожа, где для процветания реальный исток. Исток он сейчас, в движении каждом, где ты якоришь SkyWay в своем дне. Риск есть? Да, он есть для того, чтоб однажды сказать: это шанс, что подарен был мне. Так не упусти его, он же вот рядом. Раскрой шире сердце и сердцем прими. Авансом тебе этот шанс, как награда за смелость, за шаг твой на SkyWay пути. Успей в декабре, число ведь 17, дается возможность лепту внести. Да так, что сам будешь легко улыбаться и сам за собой можешь мир повести.